Глава 10. Открыться силе. Суббота, 19 августа 1961 года. Накануне утром мы с Доном Хуаном были в городе и завтракали в ресторане. Он посоветовал мне изменять свой привычный рацион и распорядок питания не слишком резко. «Твое тело не привыкло к мясу силы», — сказал он. «Если ты не будешь есть привычную пищу, то заболеешь». Сам он ел с удовольствием. Когда я по этому поводу пошутил, он просто сказал: «Моему телу нравится все». Около полудня мы снова пришли в водный каньон. Мы опять старались сделать свое присутствие заметным для духа. Для этого мы, как и в прошлый раз, сначала громко разговаривали, а потом несколько часов сидели в напряженном молчании. Когда мы оттуда ушли, Дон Хуан, вместо того, чтобы идти домой, повернул в сторону гор. Дойдя до каких-то отрогов, мы поднялись на вершину высокого холма. Там Дон Хуан выбрал для отдыха пятачок на открытом, незатененном месте. Он сказал, что нам нужно дождаться сумерек. А потом мне следует вести себя как можно естественнее, в том числе задавать любые вопросы. «Я знаю, что там прячется дух», — очень тихо сообщил он мне. «Где?» «Вон там, в кустах». «Какой именно дух?» Он с ехицей взглянул на меня и спросил: «А какие бывают?» Мы оба рассмеялись. Я задавал вопросы из-за того, что нервничал. «Когда наступят сумерки, он выйдет», — сказал Дон Хуан. «Нужно просто подождать». Я молчал. Все мои вопросы куда-то улетучились. «Сейчас нам нужно разговаривать без перерывов», — сказал он. «Человеческие голоса привлекают духов. Сейчас там в кустах прячется один из них. Мы должны дать ему знать о своем присутствии, так что не молчи». Меня охватило идиотское чувство пустоты. Я был не в состоянии отыскать какую-либо тему для разговора. Дон Хуан засмеялся и похлопал меня по спине. «Ну ты и тип. Как нужно потрепаться, так ты словно язык проглотил. Ну-ка, пошлепай губами». И он шумно зашлепал губами, быстро-быстро открывая и закрывая рот. «С этого момента о целом ряде вещей мы будем разговаривать только в местах силы», — продолжал Дон Хуан. «Сегодня у тебя первая попытка, что-то вроде испытания. Мы находимся сейчас в одном из таких мест, и говорить здесь можно только о силе». «Но я и в самом деле понятия не имею, что такое сила», — сказал я. «Сила — это нечто, с чем имеет дело воин», — объяснил он. «Вначале она кажется человеку чем-то совершенно невероятным, противоестественным, в существовании чего невозможно поверить, о чем даже думать трудно, не то чтобы ее себе представить. Сейчас ты находишься с ней именно в таких отношениях. Но потом она превращается в нечто серьезное, и отношение к ней, соответственно, изменяется. Человек может ею не обладать, он может даже в полной мере не осознавать ее существование. Но он уже чувствует, он уже знает, в мире существует что-то, чего он до этого не замечал. А затем сила дает о себе знать, она приходит к человеку, и он не может ничего с этим поделать, так как сила для него пока остается неуправляемой. Не существует слов, которыми можно было бы описать, как она приходит и чем в действительности является. Она ничто. И в то же время ей подвластны чудеса, и чудеса эти человек видит собственными глазами. И, наконец, сила становится чем-то присущим самому человеку, превращается в то, что изнутри управляет его действиями, и в то же время подчиняется его командам, подвластна его решениям. После короткой паузы Дон Хуан спросил, понял ли я. Я сказал, что понял, чувствуя себя при этом довольно глупо. Он, похоже, заметил, что настроение у меня заметно упало, усмехнулся и отчетливо, словно диктуя мне письмо, проговорил: «На этом самом месте я научу тебя сновидеть». Он опять взглянул на меня и спросил, знаю ли я, о чем идет речь. Я не знал. Я вообще почти ничего не понимал. Он объяснил, что сновидеть значит точно и жестко управлять общим ходом сна, целенаправленно формируя возникающую в нем ситуацию,
подобно тому, как человек управляет своими действиями, например, идя по пустыне и решая, скажем, взобраться на холм или укрыться в тени скал водного каньона. «Начинать следует с какого-нибудь простого действия», — сказал Дон Хуан. «Сегодня ночью во сне посмотри на свои руки». Я громко рассмеялся. В его интерпретации это звучало так, словно речь шла о чем-то обычном, что я делаю изо дня в день. «Почему ты смеешься?» — удивился он. «Как, интересно, во сне можно посмотреть на собственные руки?» «Очень просто. Перевести на них взгляд. Вот так». И он наклонил голову и, разинув рот, уставился на свои руки. Выглядело это настолько комично, что я расхохотался. «Нет, серьезно, как это делается?» — переспросил я. «Я же тебе показал», — отрезал Дон Хуан. «В принципе, можешь смотреть на что хочешь. На свои ноги, на свой живот, хоть на свой нос, в конце концов. Я советую смотреть на руки только потому, что мне лично так было легче всего. Только не думай, что это шуточки. Сновидение — это так же серьезно, как видение, как смерть, как все, что происходит в этом жутком таинственном мире. Пускай для тебя это будет увлекательной тренировкой. Представь себе все самые невероятные вещи, которые ты мог бы совершить. Ведь возможности того, кто охотится за силой, в сновидении почти безграничны. Я попросил как-то уточнить задание. Уточнять тут нечего. Просто смотри на собственные руки. «Не может быть, чтобы тебе нечего было добавить», — настаивал я. Он покачал головой и, сведя глаза несколько раз, быстро на меня взглянул. «Все мы разные», — наконец произнес он. «Ты просишь, чтобы я уточнил, однако я могу рассказать тебе лишь о том, как и что делал сам, когда учился. Но мы с тобой не похожи. В нас нет даже намека на сходство. Но, может быть, твой рассказ в чем-то мне поможет? Проще будет, если ты просто начнешь смотреть на свои руки. Тебе же проще». Дон Хуан задумался, словно что-то для себя формулируя, и время от времени кивал головой. «Каждый раз, когда ты смотришь во сне на какой-нибудь объект, он меняет форму», — произнес он после долгой паузы. «Когда учишься сновидеть, весь фокус заключается в том, чтобы не просто посмотреть на объект, а удерживать его изображение. Сновидение становится реальностью тогда, когда человек обретает способность фокусировать глаза на любом объекте. Тогда нет разницы между тем, что делаешь, когда спишь, и тем, что делаешь, когда бодрствуешь. Понимаешь?» Я ответил, что слова его мне понятны, но принять то, что он сказал, я не в состоянии. В цивилизованном мире масса людей страдает разными маниями. Такие люди не в состоянии провести грань между реальными событиями и тем, что происходит в их болезненных фантазиях. Я сказал, что все они, вне всякого сомнения, больны, и с каждым разом, когда он советует мне действовать подобно сумасшедшему, мне становится все более и более не по себе. После моей тирады Дон Хуан обхватил щеки ладонями и тяжело вздохнул, изображая отчаяние. Получилось довольно смешно. «Слушай, оставь ты в покое свой цивилизованный мир, ну его. Никто тебя не просит уподобляться психу. Я же говорил тебе, воин охотится за силами. И он не справится с ними, если не будет безупречно совершенен. Разве воин не в состоянии разобраться, что есть что? А с другой стороны, ты, приятель, в мгновение ока запутаешься и погибнешь, если жизнь твоя окажется в зависимости от твоей способности отличить реальное от нереального. Хотя ты уверен, что знаешь, что такое есть этот твой реальный мир». Очевидно, мне не удалось точно выразить свою мысль. Просто каждый раз, когда я начинал воображать, во мне говорило ощущение невыносимого внутреннего разлада из-за понимания несостоятельности моей позиции. «Я же вовсе не пытаюсь сделать тебя больным, помешанным», — продолжал Дон Хуан. «Этого ты с успехом можешь добиться и без моей помощи. Но силы, которые ведут по миру каждого из нас, привели тебя ко мне, и я пытался научить тебя способу действия, с помощью которого ты смог бы изменить свой дурацкий образ жизни и начать жить, как подобает охотнику, жизнью твердой и чистой. Потом сила еще раз направила тебя и дала мне понять, что я должен учить тебя дальше, чтобы ты научился жить безупречной жизнью воина. Похоже, ты на это не способен.
Но кто может сказать наверняка? Мы так же таинственны и так же страшны, как этот непостижимый мир. И кто может с уверенностью сказать, на что ты способен, а на что нет? В тоне Дона Хуана явственно сквозила печаль. Я хотел было извиниться, но он снова заговорил. Вовсе не обязательно смотреть именно на руки. Выбери что-нибудь другое, но выбери заранее, а потом, когда уснешь, найди во сне то, что выбрал. Я посоветовал выбирать руки, потому что они всегда при тебе. Когда они начнут терять форму, отведи от них взгляд и посмотри на что-нибудь другое, а потом опять на руки. На то, чтобы в совершенстве освоить этот прием, требуется много времени. Я настолько увлекся своими записями, что не заметил, как начало темнеть. Солнце уже скрылось за горизонтом, небо затянулось облаками. Становилось все темнее. Дон Хуан встал и несколько раз украдкой взглянул на юг. «Идем», — сказал он. «Нам нужно идти на юг до тех пор, пока не покажется дух источника». Мы шли примерно полчаса. Вдруг характер местности резко переменился, и мы оказались на открытом пространстве. Впереди виднелся большой круглый холм, весь чапараль на котором сгорел. Холм напоминал гигантскую лысую голову. Я думал, что Дон Хуан намерен подняться наверх по пологому склону, но он остановился и весь буквально превратился во внимание. Тело его словно окаменело. Потом он задрожал и через мгновение полностью расслабился. Было непонятно, как ему вообще удается сохранить вертикальное положение при настолько расслабленных мышцах. В это мгновение сильнейший порыв ветра встряхнул все мое тело. Тело Дона Хуана повернулось лицом на запад, туда, откуда дул ветер. Это движение не было произвольным, по крайней мере для того, чтобы повернуться, Дон Хуан не воспользовался мышцами так, как это сделал бы я. Впечатление было такое, что его развернула некая внешняя сила. Я смотрел на Дона Хуана. Краем глаза он взглянул на меня. На лице его была написана решимость, целеустремленность. Он снова был весь внимание. Я разглядывал его с удивлением. На моей памяти мы ни разу еще не оказывались в ситуациях, требующих от него столь странной концентрации. Вдруг по его телу прошла дрожь, словно на него вылили ведро ледяной воды. Потом он еще раз вздрогнул и, как ни в чем не бывало, пошел дальше. Я последовал за ним. Он начал подниматься на голый склон с востока, и, когда мы дошли примерно до середины склона, остановился и повернулся лицом на запад. С того места, где мы теперь стояли, вершина холма уже не выглядела круглой и гладкой, какой она казалась издалека. Возле самой макушки холма была дыра, похожая на вход в пещеру. Я принялся пристально смотреть на нее, потому что Дон Хуан делал то же самое. Налетел еще один сильный порыв ветра, от которого вверх по моему позвоночнику побежал холодок. Дон Хуан повернулся на юг и принялся обшаривать глазами местность. «Вон там», — шепотом сказал он и указал на что-то, лежавшее на земле. Я напряг зрение. Метрах в 6 от нас что-то лежало на земле. Оно было светло-коричневого цвета. Когда я на него посмотрел, оно задрожало. Я сосредоточил на нем все свое внимание. Это было почти круглым, словно кто-то лежал, свернувшись калачиком. Совсем как собака. «Что это?» — шепотом спросил я у Дона Хуана. «Не знаю». Точно так же шепотом ответил он, всматриваясь в это. «Как ты думаешь, на что оно похоже?» «На собаку». «Великовато для собаки». Я сделал к этому пару шагов, но Дон Хуан слегка дернул меня за рукав. Я снова принялся всматриваться в это. Определенно какое-то животное. То ли спит, то ли умерло. Я почти различал голову с острыми, как у волка, ушами. К тому моменту я уже был в полной уверенности, что перед нами какое-то животное, которое лежит, свернувшись калачиком. Я решил, что это, возможно, бурый теленок, и шепотом сообщил об этом Дону Хуану. Он ответил, что животное слишком невелико для теленка, и кроме того у него острые уши. Животное еще раз вздрогнуло, и я понял, что оно живое. Я видел, как оно дышит,
хотя дыхание это не было ритмичным. Оно делало вдохи, скорее походившие на неравномерные спазмы. И тут меня осенило. «Это животное умирает», — прошептал я Дону Хуану. «Ты прав», — шепотом ответил он. «Но что это за животное?» Я не мог различить никаких характерных признаков. Дон Хуан сделал в его направлении пару осторожных шагов. Я за ним. Было уже довольно темно, и мы сделали еще 2 шага, чтобы рассмотреть животное. «Осторожно», — прошептал Дон Хуан мне на ухо. «Если оно умирает, то может броситься на одного из нас из последних сил». Но зверь, казалось, находился на последнем издыхании. Дыхание его было неравномерным, тело спазматически вздрагивало. Лежал он по-прежнему свернувшись. Однако в какой-то момент страшный спазм потряс все его тело, буквально подбросив зверя на месте. Я услышал дикий вопль, и зверь вытянул лапы с устрашающими когтями. От этого зрелища меня затошнило. Дернувшись еще раз, зверь завалился на бок, а затем опрокинулся на спину. Я услышал душераздирающий стон зверя и крик Дона Хуана: «Беги, спасайся!», что я и исполнил немедленно. С невероятной быстротой и ловкостью я кинулся взбираться на макушку холма. На полпути оглянувшись, увидел, что Дон Хуан стоит там же, где стоял. Жестом он позвал меня. Я бегом бросился вниз. «Что случилось?» — спросил я, подбежав к нему. «Похоже, зверь умер», — ответил он. Мы осторожно приблизились к зверю. Он, вытянувшись, лежал на спине. Подойдя поближе, я чуть не заорал от страха. Зверь был еще жив. Тело все еще вздрагивало, торчавшие вверх лапы дико дергались. Это явно была агония. Я шел впереди Дона Хуана. Еще один спазм встряхнул тело зверя, и я увидел его голову. В диком ужасе я оглянулся на Дона Хуана. Судя по телу, животное явно было млекопитающим, но у него был огромный клюв. Я смотрел на зверя в полнейшем ужасе. Ум отказывался верить тому, что видели глаза. Я был оглушен, подавлен. Я не мог вымолвить ни слова. Никогда в жизни мне не приходилось встречаться ни с чем подобным. Перед моими глазами находилось нечто абсолютно невозможное. Я хотел попросить Дона Хуана объяснить мне, что за невероятное явление этот зверь, но получилось лишь нечленораздельное мычание. Дон Хуан смотрел на меня. Я взглянул на него, потом на зверя, и вдруг что-то во мне переключилось и перестроило мир. Я сразу понял, что это за зверь. Я подошел к нему и подобрал его. Это была большая ветка. Она обгорела, и в ней запуталась сухая трава и всякий мусор, что сделало ее похожей на крупного зверя с округлым телом. На фоне зелени цвет обгоревшего мусора воспринимался как светло-бурый. Я засмеялся по поводу своего идиотизма и возбужденно объяснил Дону Хуану, что ветер шевелил то, что запуталось в этой ветке, и это делало ее похожей на живого зверя. Я думал, что ему понравится моя разгадка природы таинственного зверя, но он резко повернулся и пошел к вершине холма. Я последовал за ним. Он заполз в углубление, которое снизу казалось пещерой. Это была всего лишь неглубокая ниша в песчанике. Дон Хуан набрал мелких веточек и вымел из углубления мусор. «Нужно избавиться от клещей», — объяснил он. Знаком он предложил мне сесть и велел устраиваться поудобнее, потому что нам предстояло провести там всю ночь. Я заговорил было о ветке, но он сделал мне знак замолчать. «То, что ты сделал, отнюдь не триумф», — сказал он. «Ты зря растратил прекрасную силу, вдохнувшую жизнь в сухой хворост». Он сказал, что истинной победой для меня был бы отказ от сопротивления. Мне нужно было довериться силе и следовать за ней до тех пор, пока мир не прекратил бы свое существование. Дон Хуан, похоже, вовсе на меня не сердился и не был расстроен моей неудачей. Он несколько раз повторил, что это только начало, что управлять силой сразу не научишься. Он потрепал меня по плечу и пошутил, что еще сегодня я был человеком, знавшим, что реально, а что нет. Я был подавлен.
Я принялся извиняться за свою склонность быть всегда уверенным в правильности своего подхода. «Брось», — сказал Дон Хуан. «Это не важно. Ветка действительно была зверем, а реальным зверем, и этот зверь был жив, когда сила коснулась ветки. И поскольку сила делала его живым, весь фокус состоял в том, чтобы, как в сновидении, сохранять образ зверя как можно дольше. Понял?» Я хотел его еще о чем-то спросить, но он снова велел мне молчать. Я должен молчать всю ночь, но не спать. А говорить сегодня будет только он, и то недолго. Дух знает его голос и может оставить нас в покое, если говорить будет только он. Открыться силе – это очень серьезно. Это действие, которое может повлечь за собой далеко идущие последствия. Сила способна разрушать, и мощь ее всесокрушающая. Поэтому она может запросто уничтожить того, кто бездумно ей откроется. Обращаться с силой нужно предельно аккуратно. Открываться ей следует постепенно, систематически и всегда очень осторожно. Нужно заявить о своем присутствии, изображая громкий разговор или делая что-то другое, производящее много шума. А потом нужно долго сохранять молчание и неподвижность. Если шумное активное действие сознательно сменяется безмолвной неподвижностью, и если и то, и другое находится под полным контролем, сила знает, она имеет дело с воином, ибо это его признаки. Я должен был еще хотя бы некоторое время сохранять образ живого чудовища, спокойно, полностью себя контролируя, не теряя головы и не сходя с ума от возбуждения и страха. Я должен был постараться остановить мир. После того, как я бежал на холм, искренне веря, что спасаю свою жизнь, состояние мое было идеальным, как раз таким, в котором останавливается мир. В нем соединился страх, благоговение, сила и смерть. Дон Хуан сказал, что еще раз ввести меня в это состояние будет до невозможности трудно. Я прошептал ему в самое ухо: «Дон Хуан, что ты имеешь в виду, говоря «остановить мир»?» Прежде чем ответить, Дон Хуан яростно взглянул на меня. Потом объяснил, что остановка мира – это прием, которым пользуется тот, кто охотится за силой. Прием, результатом применения которого становится крушение мира. Мир в том виде, в каком мы его знаем, рушится и прекращает свое существование.